Приветствую, посмотрим, что стучит в вашу жизнь, что откроет и что успокоит. Поддержка. Возможно, вы кому-то будете помогать или к вам. Находка. Да, это хорошее обстоятельство. Ну, может быть, даже взаимовыгодно. Ты мне, я тебе, ну или кто-то попросит. Также и вариант вознаграждения. Приятные какие-то моменты. Дорога вам открывается, хотя кто-то боится, страх отношений, или боитесь, что отношения легкомысленные, несерьезные. Такой человек может быть, и он тяготит вас этим, то есть легкомыслием своим. И успокоит ваша стабильность, надежность, деньги, фортуна.